Староги, спев вечерезники. После минув. Дет... слушай, Миша, а ну останови камеру, потому что З... нет, сейчас это. Подожди, звоночек надо сделать. Сейчас. Ну потому что что-то мне не... нет, не нравится. Так, а ну где тут он у меня? Так, Коля Азаров, Ринат, Филипп Киркоров, Миша поплавский. Слушай, а что мне в телефоне поплавский делать? Ладно, о, о, Виктор Андреевич, сейчас звоним. Алло, алло, Виктор Андреевич, здравствуй, с наступающим тебя, дорогой, с наступающим, спасибо. Слушай, я у тебя как действующий президент, у действующего пчеловода хочу поинтересоваться. Сейчас скажу. Ну, смотри, вот как будет правильнее. Дорогие спи Или шановные спи Люби Любит друзей Все понял, спасибо, тезка Ты ж знаешь, я ж в долгу не останусь что ты, как там сам вообще? К Новому году готовишься? Молодец, я тоже готовлюсь Ну, все, новогоднее обращение записываю, да Потом надо будет, конечно, в магаз заехать еще докупить к столу. Ну да, ага. Не, не, не-не-не, не, не собираемся выпускать. Не. Пусть еще посидит немножко. Как говорится, я сидел и вам велел. то что ты распереживался? Я ж не тебе лично. Я ж в общем. Все хорошо, хорошо, давай. Давай, до свидания, с наступающим, жене привет, детям тоже, пчелам передавай от меня. Давай, счастливо, все, до созвона. Все, Мишань, включай шарманку, будем продолжать. Люби, друзья, ось и минув 2011 рік, який став для нас роком звершень и перемог. І я радий в цю казкову мить, коли в бокалах грає шампанське, коли в кожній домівці різнокольоровими вогнями і прикрасами переливається новорічна ялинка. Наступний рік стане роком, коли вся Європа і весь світ. Умі. Увік. Ув... Та що ж ти будеш делать? Наступний 2012 рік стане роком, коли вся Європа і весь світ увік. У... Та ну йоха не бабай, ну сколько ж можна? А? Наступний рік стане роком, коли вся Європа і весь світ включать для себе Україну. Я обожаю вам здоровья, счастья, посмешек близких, творчей наснаги, яскравых вражень, родинного тепла. Ты, ты забыл, что там дальше. Ну, кто такие тексты пишет, ты мне скажи. Ну, разве нормальный человек такое может прочитать? Ну, конечно, будем переписывать. Я что, профессор, такие доклады читает. Я желаю, чтобы все у вас было хорошо. Попереду на нас ждут большие изменения. Я уверен, что. Шо... Коля, что ты от меня хочешь, ты мне скажи. Ты что, не видишь, что я работаю? Ну, конечно, ну не клип же Новогодний снимаю. Надо же головой думать, а не тем, чем вы там свои законы принимаете. Не надо меня сейчас поздравлять, я сказал. Уно, оставь возле Миши свои, свои коньяки, Рафаэлки и иди работай. Все, до свидания, с, с наступающим. Ты представляешь, столько коньяка в этом году надарили, можно до 2017 года спокойно не выкисать. Попереду на нас чекают великі зміни, И я впевнений, что эти зміни на краще. Слышишь, Миша, а ну, ты посмотри, что там творится, глянь. Ты глянь, посреди белого дня в Мариинском елку тырят. Я еще такого не видел. Совсем, слушай, совсем страх потеряли. Не, ну, пацаны вообще, ребята. Ладно, все, Мишаня, остался последний абзац, давай. Последний бой, он трудный самый. Попереду на нас чекают великие змины. И я впевнений, что эти змины на краще. С новым роком, дорогие спивичизники. Вот еще, я думал, что это не закончится никогда. Так, мешай. Все. Едем домой. Мне еще картошку надо с ребят принести. Так что закругляйся. Потом в контакт видео сольешь. Все. Все.